И завершает нашу конкурсную программу «Набат войны нам ноль стучит сердца» коллектив литейно-механического цеха. Постановка «Связь времен». Рассветом утренним воскресным смешались пыль, огонь и смрад. Казалось, гнев накрыл небесный, посеяв панику и страх. Вот так прекрасным летним утром на мир обрушилась война. Остановилось время будто, и в каждый дом пришла беда. И сыновей теряли мамы, их боль и крик не заглушить, и глубже рвов на сердце раны, огонь в душе не затушить, как в лагерях томились люди, как жгли детей под пьяный смех. Забыто это все не будет, и на сердцах клеймом у всех поля сражения запомни. Там грудью стал отец и дед, их подвиг честью удостоен, и велика цена побед. Склоните голову, воздайте почет героям прошлых лет. Ценой их крови, это знайте, мир не узнает больше бед. Если в мире существует связь времен, то моя связь меня тянет глубоко в прошлое. 1942 год. В ночь с 13 на 14 сентября. Я, как наяву, вижу яростные атаки фашистов, гибель солдат, взывание командировщиков. Земля содрогается от разрывов снарядов, крики раненых и стоны умирающих. И видно, что старушка спасет, везет свою кровавую жмину, зеленый, безусых мальчишек, которым едва стукнуло 18, но которые грудью стали за свою родину, не исчезя живота. Я всегда оказываюсь на высоте 224-1 вместе с 18 бойцами под командой лейтенанта Порошина. После их будут называть порошинцы. И даже памятной рукой на поверженном Рейхстаге будет нацарапано «За порошинцев», которые ценой своей жизни приблизили победу как могли. Дым, смрад застилал глаза, они гибли один за другим, свист пуль, вой мин и страх, который тысячами иголок пронзает тело. И я уже не знаю, где иллюзии, а где реальность. Столь явно это все происходит. На 14 сентября 1943 года штурмовая группа младшего лейтенанта Порошина, незаметно подкравшись к укреплениям противника, забросала гранатами первый ряд траншей и находящихся в ней фашистов. Выбила их и ринулась ко второму ряду укреплений. В
Внезапность атаки позволила молниеносно ворваться на высоту. Однако идущие за ними подразделения были отсечены пулеметным огнем. Оказавшись в окружении, группа заняла круговую оборону. Это позволило войскам подготовить удар с флангов. В течение всей ночи группа отбивала яростные атаки фашистов. Но пока войска подготавливали удар с флангов, силы группы истекали. В строю их оставалось только двое. Вашему незаветному подвигу посвящается. Здесь словно чудом сохранилось с далеких, незабвенных дней землянка наша в 3 наката, сосна, сгоревшая над ней, и лес осенний, и высотка. Все так, как было в том году. Мне кажется, что здесь живыми я всех порошников найду. Ошибся, видно, писарь родный, бумажку выписав свою. Они с нами вместе и нынче чистятся в строю. Они стоят в своей бессмертной, в своей нетленной красоте у незнакомого поселка на безымянной высоте. Горел закат, нас оставалось только двое. Из 18 ребят, как много их друзей хороших, лежать осталось в темноте. У незнакомого поселка на безымянной высоте. У незнакомого поселка на безымянной высоте светилась падая ракета, как догоревшая звезда. Кто хоть однажды видел это, тот не забудет никогда. Он не забудет, не забудет атаки яростные те. У незнакомого поселка на безымянной высоте. У незнакомого поселка на безымянной высоте. Над нами вместе кружили, их было видно словно днем, но только крепче мы дружили. Под перекрестным огнем, и как бы трудно не бывало, ты верен был своей мечте. У незнакомого поселка на безымянной высоте. У незнакомого поселка на безымянной высоте. Мне часто снятся все ребята, друзья моих военных дней. Землянка наша 3 наката, сосна, сгоревшая над ней, как будто вновь я вместе с ними стою на огненной черте. У незнакомого поселка на безымянной высоте. У
у незнакомого поселка на безымянном высоте. На склонах обожженной Волги, на берегах Москва-реки, в своих дубленых полушубках стояли вы, сибиряки. Да будет не забыт ваш подвиг, как не забыты будут те у незнакомого поселка на безымянной высоте.